Всем привет, с вами Пиксел, и мы продолжаем играть в группу под названием Зуба, и сегодня будем смотреть нового персонажа. Это у нас Павлин Рави, посмотрим его сейчас на 12 уровне характеристики, они имеют вот такие вот параметры. Почему 12 уровень? Ну это основной уровень, от которого начинается первобытный инстинкт, и вообще сейчас без 12 уровня как бы тяжеловато, поэтому 12 уровень самый сейчас топчик. Ну а потом посмотрим 18 уровень и уже поиграем на нем в боях. По хп 6000, по урону 8, то есть у нас достаточно дамажный персонаж. Ну и мне кажется, это будет даже имба. Возможно, такая же жесткая, как и змея. Но опять же, это все покажет тесты в боях. По поводу пассивного навыка. Он у Рави достаточно интересный, потому что когда у Рави больше 80% хп, ему повышается скорость перезарядки. То есть он ДПСит пожестче, да. А когда у него хп меньше 30, он получает ускорение. Вопрос. Что будет между 80 и 30%? Ничего? Ничего. Гениально, да? Гениально. Идем дальше. Активный навык. Гипноз называется. Это у Рави. Он, ну так сказать, перед собой линию, да, которая имеет 18 метров дальности и перезарядку 7 секунд. Это, возможно, самый бобый навык сейчас в игре, потому что, когда вы направляете этот навык на противника, они после того, как навык на них не попадает, начинают промахиваться. То есть, на вас влетает 10 баков, вы кидаете этот один навык, ни один бак вам не нанесет урон. Звучит прямо эпично, но опять же, посмотрим, как он будет работать в бою, и заценим это на самом деле, как оно будет. Ну и первобытный инстинкт, конечно же. Демонстрирует хвост, Рави будет отражать им летящие снаряды сзади. То есть это как у черепахи Шелли на первобытный инстинкт, только не на full круг, да, а на заднюю часть персонажа Рави. Такие вот дела, ребятки, такой вот персонаж Рави. Сейчас я его качну быстро на 18 уровень, и мы отправимся в боец. Тестировать его силу, мощь и все такое. Ну что же, вот такой вот Рави у нас получается 18 уровня, 14 тысяч хп, 15 300 атака. Для прокачки такого персонажа с нуля вам понадобится всего лишь 3 миллиона монет. Да, всего лишь 3 миллиона монет. И 9500 жетонов. Всего лишь. Звучит оптимистично, не так ли, ребят? Я тоже так думаю. Первый бой сыграем, кстати, без предметов, чтобы, ну, было понятно, что вообще брать Рави. И по поводу атрибутов. Не хватает даже на фулку атрибутов на данный момент. То есть, как минимум, 22 уровень должен нам позволить прокачать на фулку атрибуты. Ну, вы понимаете, да? Ой, это капец. Это капец. Ну ладно, 22 уровня еще далеко, поэтому берем Рави и отправляемся в бой. Пойдем в легкий бой, чтобы затестировать этого персонажа как можно лучше, эффективнее, показать вам его особенности. Ну и все такое. Конечно, в командных боях было бы интереснее затестить. Наверное, давайте следующий бой в командный пойдем. Хоть за ботами там не очень будет интересно, как бы, эти командные бои устраивать, но они там тоже как-то кучкуются, вместе бегают, поэтому плюс-минус получится, я думаю, что-нибудь адекватное. И мы сможем посмотреть, насколько же жесткий активный навык и первобытный инстинкт у Рави. Как видите, сейчас он там светится, возможно, это как раз свечение относится к усилению, которое зависит от его уровня хп. Итак, по поводу копья. Копье как у бобра. Понимаете, да, насколько это имба? Понимаете? Это только копье. То есть копье бобра, это уже говорит о том, что он имба. Дробовик дальний, офигенный. И лук дальний, офигенный. По поводу активного навыка. Выглядит вот так вот. Мы можем сделать вот так вот. Вот так. И видите, противники по нам не могут попадать. Блин, я, конечно, меткий, вы уж извиняйте, ребят. Давайте Лизию добьем сейчас. Немножечко с меткостью у меня зашкаливает, как обычно. Ну, это вот такое. Сейчас залутаемся, затестим параметры по урону. Блин, тут фулл серебро. Ля, как я зашел хорошо-то, а? Итак, серебряное копье уже понимаете, насколько лучше, да? Жестко. Лук пока что. Ну вот лук и дробовик. Ну, дробовик, кстати, как у зебры примерно по своим параметрам, мне кажется. Серебряный достаточно хороший. У змеи все-таки чуть-чуть, но побольше. Ну и первобытный инстинкт. Вот такая дальность, вот такой вот радиус, что ли, да? Ну, радиус и дальность. Главное его использовать на противника. Сейчас давайте затестим это. Во-первых, отражение, как вы заметили, оно, кстати, работает еще после того, как вы используете. То есть там секунды 3 у вас еще отражается со спины. То есть вы можете двигаться, поворачиваться к противнику. То есть можно сделать вот так вот, отвернуться, и оно все отрикошетит с него. Ну, как вы видите, блин, но он мне нанес урон, значит, все-таки работает.
Эх, я думал, все-таки будет работать пожестче, но, видимо, попадания они такие. Давайте еще раз попробуем затестить. Я именно хочу сделать так, чтобы на меня кто-то напал. Ну, кстати, видите дальность? Еще и замедляет, что ли? Или что это за прикол? Нет, не замедляет. Интересно, сколько висит по времени. Хочется просто посмотреть, как оно будет. Гляньте, до сих пор висит. Офигеть, имба. Акул. А, вот, все. Так, бахаем в жафа. А ну-ка. Вот, видите, щитки висят. Урон наносится, окей. Значит, это влияет только на меткость, поэтому противник вас не сможет попасть. Я не знаю, как это будет у реальных игроков. Это нужно как раз вот тот момент, когда нужно тестировать это непосредственно вручную. Потому что по-другому это не затестить. Это именно вот интересно, как будет отображаться у противника. Как он будет понимать, что не может попасть. Если боты, то это ладно, да? То реальный противник, как он будет не попадать? Он же может свестись вот так вот, да? И попасть реально. Возможно, у него просто будет оно как-то... Ну вот, давайте. Кинул, давай, ну попади. Почему мы такие жесткие, я не понял, Хамелёш. Причем можно, видите, вот продлевать, да? То есть можно бесконечно держать его в возможности того, что он не может попасть. Он даже не стреляет мне. Давайте его попробуем продержать и посмотреть, что будет. По-любому сейчас попал. Так, давайте, ну. Нет, не попал. Вот, попадаем. А ну, Хамелёш, бахай, давай. Да блин, что с этими ботами не так? Вы видите, он просто куда-то в стенку бахает и все. Прикол в том, что можно тыкнуть эту штуку, сразу развернуться, и все выстрелы в вас, вот, к примеру, летит вас орел, да? Тыкайте в стенку, разворачивайтесь, и он просто всю стенку себя убивает. Ну-ка, давай, Хамелёш. Ну, покажи силу, мощь. Давай, бахай. Какой же хамелеон нудный попался. Типичный рандомный хамелеон. Зубы. Эх, очередная зуба, да. Ладно. Это мы потестили. Теперь давайте выберем предметы для персонажа и пойдем еще один бой. Затестим, насколько же он будет все-таки с предметами тащить. И, конечно же, это будет командный бой. Так. У нас тут всякие перезагрузки серверов, вы не обращайте внимания, тестовый сервер. Итак. Сейчас будем прокачивать персонажика. Так, предметики. 4 слота, опять же. Конечно, хочется взять 12 бицепс и ходить вот с этой имбой, да. Ну, давайте будем реалистами немножко. Все-таки бицепс с бицепсом. Около адреналина, я думаю, понадобится. Я извиняюсь. Потому что, ну, все-таки Рави 6000 хп на 12 уровне, это не так много. Что еще? Это у нас дальник. Надхил у него... Ну, такой себе, все-таки дробовик, лук, копье. Ну, такой себе. Подвижность ему по-любому нужна. Потому что от маленького количества хп ему нужна будет подвижность. И, ну и, по сути, больше брать нечего. Все, закончилось. Поэтому, на самом деле, если у вас 4 слота, то можно взять даже 2 артефакта на подвижность, 1 артефакт на выживаемость и что-нибудь на, не знаю, там, кофе, крем огнестойкости, скорее всего. Ну, бинт, возможно, либо халат, либо бицепс. Либо, кстати... канистру геля? Тут просто прикол в том, что Рави... Нет, канистра геля не пойдет. Давайте возьмем зубы вампира, чтобы у нас 2 артефакта на выживаемость, 2 артефакта на подвижность. Такой баланс сделаем. Не будет у нас артефактов каких-нибудь там странных, которые бы могли бы помешать персонажу играть. Ну, погнали в командные бои. Ошибка системы. Давайте я перезапущусь, возможно, это поможет. Итак, я перезапустился, давайте попробуем затиснуть в командный боец. Давайте... Дуэт, понятно, не запускает. Ну, видимо, такой тестовый сервер так работает. Поэтому ладно, тогда отправимся просто в командные бои. Точнее, соло-бои. И там еще раз протестируем Рави уже с предметами. Опять же, все-таки непонятный этот момент. Я надеюсь, в будущем мы затестим. Потому что уже на основных серверах Рави есть. И это означает, что скоро они появятся в рандоме у ребят, которые очень много башляют в игру, да? Скажем это так. Но мы тоже, надеюсь, затестим его в ближайшем будущем. В реальности, так сказать. Ну, по поводу скорости, вот это full прокачка Рави, да? То есть он максимум скорости уже больше не сделает. Вот такие вот значения имеет. Но это хорошо, потому что можно целиться во время движения. И в принципе... Блин, ну хотелось бы стан, конечно. Такой красивый на такой дистанции, но... Разрабы решили сделать все-таки вот такую вот какую-то непонятную штуку с промахами. Но должно быть имбово. Прям очень имбово должно быть. Но почему-то боты вообще... Ну, кстати, не знаю, попал Никс. Этот Никс почему-то попадает. Давайте вот бахнем, посмотрим, будет у нас попадать или нет. А ну-ка, баха, Никс.
Видите, не попадает. Возможно, когда Никс начинает сводиться, гранаткой... Ну, сейчас он уже... Ладно, сейчас спало уже. Но суть в том, что можно постоянно по КД эту штуку ставить. И будет прям очень красиво. Так, у меня аптечек пока что не хватает. Ну вот он, панда. Давай, пандусик. Бахай. А этот попал. Ну, короче, походу бесполезная фигня. Ой, чувствую. Главное, чтобы это не было так на самом деле, потому что... Таща, кстати, давайте посмотрим скорость. Во! Рави получил буст к скорости. То есть это тот буст, который падает, получается, когда 30% не будет. Ну, я постарался. Но пингвин меня все равно успел замедлить. Ладненько, давайте залутаемся еще немного. Теперь этого буста скорости у меня нету. Легендарная гранатка. Нет, этот панда какой-то жесткий. Это, походу, элитный бот. Зубы всей. Да, таких бы в рандом. И у нас бы 90% игроков не смогло бы играть, но... Ладно, проехали. Так, ну что? Кстати, посмотрите, как он складывает руки, когда хочет что-то бахнуть. А ну-ка. Спереди смотрится так себе. Вот сбоку вообще дичь. Ой, разрабы. Ну, персонаж интересный. Можно его использовать по-разному, особенно отражение на первобытном инстинкте, но... Опять же... Все надо тестить в реальных боях, потому что за ботами особо не получится потестить. Но по идее, когда какой-нибудь сильный противник вас врывается, типа Генрика, типа всего чего-то такого, да, у кого есть лук-пулемет, типа Крабика, то можно вообще заранее просто сделать вот так вот, развернуться и просто отдаться противнику, и он может, ну, нереальном количестве себя продамажить, и вам даже делать ничего не придется. Ну, как бы вот, да? Вот смотрите, я делаю вот так вот. И он даже меня не стреляет. Ну, логично. Сейчас я промахнулся, хотя нет, попал. Ну, в общем, на ботах это странно работает. В реальности, если оно будет так работать, это просто имба. Потому что 1 на 1 дуэль этот персонаж всегда сможет выиграть. Потому что как можно проиграть, если ты всегда попадаешь? Логично? Логично. Правда, тут момент, как это будет работать с ближниками. Как вы знаете, у нас вот тот же Брюс, да? Че, ему гранатку не надо целиться, он просто кинул ее вперед и все. Дробовик ему тоже как бы не надо целиться, можно просто нажать кнопку, и он выстрелит вперед или там, куда автоатака добахнет. А тут вопрос, правда, кстати, это будет работать только на автоатаку или на сводку тоже? Давайте, кстати, Лизе попробуем за это саммить. Станем к ней спиной. Сейчас будем смотреть, как она часто будет в меня попадать. Давай, Лиски, попади. Ну, гранатка попадает, кстати. Текстурная штука. Прекрасно, прекрасно. Люблю эту игру за это. Так, бахаем Лизи, разворачиваемся. Ну, бахаем ее. Давай. Ну, пока что не попадает, конечно. Ну, давай, еще раз бахай. Не попадает. Но видите, можно постоянно в КД держать. Точнее, под контролем держать этого навыка. И персонаж никогда у вас не сможет попасть. Ну, это дальник. Вот какого-нибудь жирафа за контроль прям вообще удовольствие будет. Большинство дальников у нас все равно имеет гранатку, да? Ля, ты какой? Ты что такой душный? На тебе, короче. Не быкуй. Ладно, ребят. Вот такой вот Павлин Рави. Будем его прокачивать на уже основном сервере, да? В нашей прекрасной игре. Посмотрим, насколько он будет имбовым или нет. Посмотрим, как наши противники будут в него попадать или не будут. Это очень важный вопрос, потому что, ну, как бы активный навык — это важная часть. С тем, что пассивный навык практически не работать не будет, потому что, ну, выше 80%, ниже 30%. Все обычно ходят с половиной. Я вот тоже обычно хожу с половиной хп, как бы стандартно, чтобы лишний раз не хилиться. Ну и поэтому сложно на самом деле будет понять, насколько этот персонаж офигенный. Ну вот такие вот реалии. На этом все. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, оставьте свои комментарии. Как говорится, отправляемся в бои смотреть, что это за персонаж.